И, удлинитель вы принесли, да? Люкин. Собакин. Так. Такой у нас пациент. Вы его пробовали, включали, да? А? Пробовали, включали? Нет. Ну, не работает. А вот капельки, смотрю, здесь есть. Капельки есть. Ну, я сейчас... сегодня я включала. Да. Что это ребенок сюда поплыл? Лишь... Он работает, но слабо, правильно? Вон, мамочки, таракан, посмотри. Да, ну и что? В смысле? Откуда появляется, понятия не имеет. Тараканы тоже жить хотят. Тоже в холодильном, морозильном. Так, не работает у нас вверх или низ? Ну, верхний. Верхний, да? Да. А низ нормально, да? Я включила. Ну, пойдет. Ну, сейчас месяцев 3 точно не включаю. Пойдет. Видишь, даже обувок внук. Все, наверное, закончилось или что? Тихо. Сейчас все выясним. Что-то пшикнуло. Самое главное, мотор работает. Это уже хорошо. Мотор гудит. Это уже хорошо. Еще и второй тоже так. Нижний работал, а верхний нет. Перестал. Очень хороший холодильник. На улице стоит. Где-то сделаем. На руках диагностика, да? Да. А как вы думали, какой-то специальный супер прибор? Тут же все запаяно, я трогаю трубки. Трубки должны прогреваться. Если они не прогреваются, значит фреона нет. Все, вот вся диагностика. Чтобы он прогрелся, надо подождать чуть-чуть. Я стою, жду, пока оно начнет. А точно низ не работает? То есть вверх? Может низ? Нет, верхний не работает, нижний, да. Нижний нормально? Вроде сейчас уже сколько не включала, видите? Я что-то не ощущаю, что... Если что, зовите Нона. Ага. Еще какой-то надо посмотреть холодильник. Нет, какая-то делать. Короче. Тут...
работает. А низ нет. Короче, клиент говорит, ну, у нас Минск, что верх якобы не работает, а низ работает. Но по факту все наоборот. Низ вообще не работает. А вверх более-менее. Более-менее работает. Ладно, будем ждать. Да, но это уже последнее. О, мухана, наверное. Шо? Пощупать, что там. Пузырь сдулся. Прям рукой. Это что? Ну, это может просто отслоился, а может газ. Вот здесь вот щупайте. Видите? Пузырь. Угу. Где-то трубка лопнула и газ вышел. Сейчас надо подождать. Это может быть просто он так, пластик отошел, а может газ. По-моему, это трюк. Это делается или нет? Нет, если там лопнуло, то не. Она же там все в запенке. То есть тогда действительно надо менять холодильник, да? Ну, пока еще рано говорить, но возможно сейчас подождать еще. Может, просто отошла. У них и такое есть. Просто отходит пластик. Ну, прогрев есть, но очень слабенький. Слабенький. Холода нет, уже должен Ну, значит, холод пойти. Уже должно в морозилке быть. ну, понятно, уже хоть что-то должно быть. Хоть что-то должно быть. Ну, чуть-чуть есть. Есть, чуть-чуть есть. И тут все сдуто. Чуть-чуть есть. А давно стоит он? Сам по себе? О, С месяц. Месяц? Если бы дырка была, бы уже газ вышел бы весь возьмем. Ну, если что-то выбьет. Ну, Ну, а здесь, наверное, надо его оставить на день, да? здесь надо заправлять его, да. Ну, скорее всего, низ вверх наморозит, а низ не будет морозить и не будет выключаться. Скорее всего. Ну, Если низ не морозит, это из-за фреона, да? конечно, да, ему наверх хватает. Тут. Пощупайте, видите, там шупайте эту стеночку, щупайте, видите, уже пошло. О, ну да. Вот видите, уже есть. Здесь сухо. А она с одной стороны? Она начинает отсюда и А. постепенно. Ну да, здесь пошло. И сверху вот чуть-чуть так. О, тут вот. Да, то есть газ есть, но его недостаточно. Я понял. Грубо говоря, здесь 24 грамма. Ну-ка. О, трещит. А его осталось там грамм 14. Ну, понятно. Если фреона не хватает, то... Ну что я могу сказать? Наблюдайте, но он не будет, скорее всего, морозить. Короче, вот такой у нас агрегат. Непонятно, что-то все в масле. Запаяно тут хреново. Те, кто паяли, вообще плохо запаяли.
делают.